Вон и разные, вон и смелые выслушивают свои думки, они и будуют первые отношения. Но они могут принести как и позитив между отношениями, да, и также точно так же и негатив, так как могут пойти у девушки могут пойти какие-то заболевания, либо ну и да и у хлопца этот и может произвести к беременности, то есть если да потому что молодая пара, они еще не стали на ноги, они не смогут э, прокормить, воспитать правильно, ну, они еще сами дети. Ну, с твоя думка такая, на, на, на самом деле. А это с батьками? если ну, выникает какое-то испытание, может быть, незручное испытание. Ты можешь посполкуваться, ну, припустим, с мамой, и эту тему? Да, мы с мамой очень много на эту тему говорим. Она мне объясняет, как, что, что я должна делать, что не должна. Нужно сначала проверить человека, действительно ли он тебя любит. Действительно... Каким образом ты проверяешь мужчину? А, ну, как по мне, это поступками как он будет к тебе относиться. То есть, если он будет требовать секса до брака, получается, это плохой человек? Нет, это человек неплохой. Просто если ты действительно этого человека любишь, ну, у каждого же свое мнение. Если ты действительно его очень сильно любишь, то ты можешь ему подарить себя. Часто бывают такие, ну, может, разговоры на эту тему между однолетками? Я, нет, мы не разговариваем про это с одноклассниками. А як ти гадаєш, звідки потрібно у вас повинна бути якась інформація? Звідки повинна ви взяти? Родителі должны говорити кожному ребенку, щоб потім не произошли за эти... Як у твоїй родині відбуваються такі? Так, так, так. Да, то, то ти з батьками можеш про, про це відверто побалакати. Да. Мама собирает нас и расговаривает uh -huh. про это. Тобто якщо уже 16-18, а іввча щен займана це уже як била ворона ну, для кого-то для кого-то для кого-то кого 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 да, кого нет не важла твоя думка. Ну, мне кажется, что лучше быть девственницей в такое время, чем нет. А як же перші почуття? Перші симпатії, як же хлопців, гарних скільки, і все ж таки, ну, як? Ну, е, Будь-які стосунки, вони ж е, захочуть сексу рано пізно. Як ти на це? Ну, по крайній морі, у нього буде він не один за всі її от, да, мужество. Їх буде дуже багато, і хто то буде навіть получать, щоб ну, бути достойний. А так, і що, що він хоче. А як же почуття? А як же перші симпатії? Ну, як оце без них? Ну, с ним, с, без них это никак, но все равно э, отношения и симпатия – это две разных вещи. Симпатия – это когда ты влюбился и ты разошелся. А вот когда у меня будет полностью уже все, что мне надо для семьи, тогда я буду планировать семью. Сначала надо больше разнакомиться, узнать друг друга ближе. А секс на каком месте у этом знакомстве? Ну, это уже должно последнее практически быть. Потому что как сначала ты а потом ты должен узнать друг друга. Потім ви повинні довіряти друг другу. Семью. Так. А батьки, школа у цьому питанні, як ти гадаєш, можливо, когось спитати, не тільки зайти в інтернет і подивитися ті той сайт, який може і не потрібно дивитися, а от допомога дорослих, як ти вважаєш? Це треба, смотря, кому ти будеш обращатися. Якщо батьки, то з батьками Можешь посоветоваться И с друзьями, кто взрослый, кто знает мужа, тут можно да. Ну, как вообще у тебя с батьками? Ты можешь на такие доверливые темы побалакать? Да, с родителями разговариваем каждый раз, рассказывают, что когда надо, когда, ну, это все. Ну, это тебе потребно? Сейчас нет, а в будущем пригодится. Шановні юнаки та дівчата, шановні батьки, бабусі та дідусі, дослухайтеся до парад лікаря-гінеколога, можливо, саме ця розмова допоможе запобігти усіляким неприємностям та зберегти молоді долі від хибного кроку. Тема дуже щекотлива і чаще всього ми взрослі, не готові к питань подобного рода. Да? Ну, якщо сьогоднішня інформація буде полезна комусь з родителей. Батьків... поможет найти общий язык со своими детьми, либо кому-то из детей поможет понять своих родителей, вообще в целом на взрослых, ну это было бы, наверное, здорово. Да? Может, нам даже удастся на какие-то вопросы озвучить ответы. Возможно, эти вопросы даже еще в головах чьих-то не сформированы, но зреют. Да? И, ну, если нам удастся это сделать, я думаю, это будет огромным плюсом. Итак... Давайте вообще поговорим об интимных отношениях. Вообще интимные отношения ⁇ важная составляющая жизни каждого человека. Да? Если бы эм, интерес к интимным отношениям был чем-то ненормальным, то, скорее всего, нас с вами бы просто не было. Да? Почему? Потому что интерес к интимным отношениям рождает сами отношения. И вот именно в этих отношениях мы, человеческий род, имеем возможность продолжится, да, воспроизвести потомство, передать ту генетическую информацию, которую накапливаем столетиями, веками. И, следовательно, если бы это было чем-то аномальным, то у нас просто бы уже не было. да? Поэтому, если к нам приходит ребенок с вопросом об интимных отношениях, о сексуальности, не думайте, что с вашим ребенком что-то не так. Он гармонично развивается, и это абсолютно нормальные вопросы. И то, что его это интересует, говорит о том, что он взрослеет. Но чаще всего, когда ребенок приходит к родителю с подобного рода вопросом, родитель не готов. И вот именно поэтому возникает большое количество проблем. То есть не с ребенком что-то не так. Что-то не так с нами, с взрослыми людьми, которые не готовы к тому, что ребенок растет. Поэтому... Мы, родители, очень ответственная категория людей. На нас лежит огромная ответственность в воспитании ребенка. И это не только научить его читать, писать, да, это дать ему возможность реализоваться в жизни. Он будет искать ответы на свои вопросы. Но чаще всего он будет обращаться либо к своим сверстникам, которые тоже не владеют полноценной информацией, либо обратиться к безликому другу интернету, да, и там ведет в поисковой строке то, что его интересует. Проблема в чем? Когда ребенок интересуется этими вопросами, он не владеет теми терминами, которыми владеем мы взрослые люди. Да? Ребенок не напишет в поисковике, допустим, интимные отношения, да? или не напишет там, эмоциональная подоплека сексуальных отношений. Он напишет то, что говорится в его среде, то, что обсуждается среди ровесников. Он напишет либо секс, либо какое-то другое название этого процесса, да? либо какую-то даже отдельную часть человеческого тела. Да? Поэтому какой вопрос, такой ответ. Ребенок получит ссылки на сайты, содержащие информацию, скорее всего, сомнительного рода. Да, это основная масса сайтов, которые первыми всплывают, это сайты, содержащие порнографическую информацию. И ребенок, вот, если воспринять его сознание как чистый лист, да, о сексуальных отношениях он ничего не знает, либо практически ничего не знает. Вот на это чистое сознание ложится информация из сайтов, содержащих сомнительную информацию. То, что не обладает какими-то культурными, не, как бы не ограниченными какими-то культурными рамками. Да? Там не преподается какое-то э, искусство интимных отношений. Там э, освещен, к сожалению, просто физиологический аспект этих отношений. Нет ссылки на э, понятие о контрацепции, нет информации о гигиене, нет информации о культуре поведения. И ребенок воспринимает интимные отношения как что-то... Ну как процесс, допустим, еды и сна, да, это удовлетворение какой-то физиологической потребности. Ребенок получает первоначально не ту информацию, которую бы хотелось, и тогда очень сложно в последующем ребенку объяснить, что кроме того, что он видел и то, что он знает, существуют другие грани. И ребенок чаще всего уже не станет интересоваться этими другими гранями, потому что в том возрасте, когда он впервые столкнулся с этой информацией, он получил то, что хотел. И вот э, здесь огромная беда именно наша беда взрослых, что мы не даем ребенку возможности проводить дифференциальный анализ. Мы вот тогда, когда он приходит к нам с первыми вопросами, чаще всего это бывает иногда в очень юном возрасте, да, и в 6, и в 7 лет ребенок может подойти и спросить, мама, папа, откуда я взялся, или мама, папа, почему мальчики и девочки такие разные, да. Нужно помнить о том, что нет понятия ну, как бы сказать, нормальный возраст для подобных вопросов и ненормальный, да, мы динамично развиваемся все, и никогда не сказать, что вот ты обладаешь какой-то информацией по определенному вопросу в полной мере, да. Информация всегда совершенствуется, какая-то дополнительная появляется, то есть мы не можем стоять на месте в любом вопросе, да, и даже в вопросе интимных отношений. Самая большая наша э польза в жизни ребенка будет, если мы успеем донести эту информацию до того, как возникнет проблема. И поэтому важно разговаривать с ребенком. Не думайте о том, что ребенку еще слишком рано об этом говорить, либо э, не думайте, что вот сегодня у меня нет на это времени, я поговорю об этом завтра. Если вы видите, что ребенок чем-то интересуется, он задает какие-то наводящие вопросы, не старайтесь э, обойти. Да, обойти эту тему. Лучше поговорить об этом сейчас. Если у вас нет информации по этому поводу, скажите ребенку правду. Ты знаешь, я не готова сегодня либо не готов сегодня обсуждать такие вопросы. Давай мы вместе с тобой сядем и разберемся. Если у вас есть какая-то литература, позволяющая ребенку показать эти процессы, да, как бы устройство, строение, допустим, физиологию, да, строение человеческого тела и объяснить ему популярно вот на каких-то картинках, это будет еще лучше. Если этого нет Скажите ребенку, давай мы вместе с тобой найдем необходимую информацию и разберем этот вопрос. То есть здесь важно быть с ребенком честным, потому что если ребенок подходит к вам и спрашивает, ну, к примеру, там, мама, папа, откуда я взялась, мы начинаем э -э, фантазировать там про капусту, с да, айз. про аистов, ребенок э -э, иногда думает, что мама и папа просто некомпетентны в этих вопросах, да, и чтобы не травмировать психику родителей, он говорит, ну, ладно. А сам думает, зачем же задавать вопросы родителям, если они сами об этом ничего не знают, да? И я лучше спрошу у кого-то другого, чтобы мама и папа не думали, что я больше не буду их уважать. Дорогие наши дети, подростки, юноши и девушки, пожалуйста, попытайтесь относиться к нам, взрослым людям, к своим родителям, несколько более снисходительно. Мы такие же люди, как и вы. У нас бывают такие же проблемы. Мы также переживаем какие-то страхи, какие-то неловкие ситуации. У нас бывает плохое настроение, плохое самочувствие чувстве на самом деле все что мы делаем мы пытаемся делать вам во благо для того чтобы помочь вам войти во взрослую жизнь без каких-то вот ошибочных действий и попытайтесь нас понять попытайтесь нам помочь вам преодолеть вот этот этап взросления Вообще в одном замечательном фильме говорили, что счастье ⁇ это когда тебя понимают. Вот я хочу пожелать всем нам и каждому в отдельности, чтобы нам удавалось понимать друг друга и чтобы нас понимали наши близкие, окружающие люди. Тогда мы все будем немножко счастливее. Благодарю за увагу. Отже, ще один крок, ще одна актуальна тема, яка заслуговує уваги молоді та їх батьків. Запрошуємо вас до співрозмови, телефонуйте та слідкуйте за ефірами ТРК ТРКГОКТІВІ.